Доброе утро, Бадей Віталік. Доброе утро. Добрий день. Хлопці українці, так? Так, вот тут у нас такая беда случилась с трактором. Появился сильно большой стук в промежутке. Когда разобрали промежутку, вот что случилось. Здесь на иголочный подшипник идет вот здесь. Вот видите? И он полетел полностью у нас. И сейчас надо этот иголочный подшипник менять. Будем делать сцепление. Поменяем сальники. И вот какой дефект, когда стук был в промежутке. Надо посмотреть обязательно. Потому что если не посмотрели бы, была бы беда. Так, Виталик? Ну я вижу. Вот здесь делали передок. Вот меняли сошки новые. Здесь меняли втулки новые. Снизу меняли новые. На той стороне тоже. Цапфу меняли новую. И здесь растачивали втулки на пальце. И тут внутри растачивали. Вот здесь тоже расточили. Вот. Полностью здесь, где палец на балке. Шата нету, все нормально. И будем делать еще коробку внутри там. Тоже есть проблема. Вот тут у нас заварили, варят вал. Новом заварили. Конечно, варить легко, но сейчас проблема, чтоб это все повытаскивать отсюда, эту музыку. Так что мы сейчас будем разбирать. Рулевую тоже будем делать. Вот снятая. Вал. Хороший вал сцепления. Вот там Виталик сейчас переодевается, до ремонта беремся. Вот такие дела у нас. Да. Що жінки нравиться, ви? А? Що ти харкаєшся? Приходьте, що. Распределитель надо. Вот есть такие, вот такая работа. Распределитель надо тоже делать. Этот мотор делали 5 лет назад. Мотор вот в таком состоянии, работает неплохо. Ну и вот этот ремонт такой сейчас у нас пока. А ну шкай зубила. Да и вот так. Диск сцепления работал за 6 лет, как новый сняли почти. Попался хороший, без биения, нету биения, ничего. Если маховик не бьет, значит и диск будет держать долго. Вот диск, сейчас покажем. Вот диск 6 лет имеет.
Вот смотрите на диск. Нету ни шату, ничего. Вот такой диск сцепления. Сейчас будем этот вал мы вытаскивать. Попробуем там его шлифануть, моргануть и вперед. Так, Виталий? Ну, а як? Правильно. Вот такие дела у нас. Вот какая грязная, текло все здесь. Сейчас все это надо делать. А иначе удач не видать, так, братуха? Ну а як же? Робити то толк. Братуха чи сватуха? Ну что, будем браться до работы, а? Вперед! Спасибо за внимание. Да. Виключайте цей апарат. Так, так. Так. Знімай, да? Да. Будем пробовать Витальку убивать. Дай зубило, попробуем стирать там. То, что наварили Зараз будемо мучитися. Ніякі. наши ребята. Да. А це хто заварив? Ти заварив? Не, Це другий. там було моє гостре зубило. Другі механізатори це робили. Да. А давай молоточок. Мало точно. Дай мой малий молоточок. Звісно, сюди болгарка, блин, лізеться, видите. А ти зможеш болгарку там пилити? На, маленький. Капець. Я думаю, що я не можу витягнути. А воно таке заварне там. Ну, то що зробиш? А дай болгарку. Даю болгарку мені що. Проблема, да? А там включено, менш ні. Ну, пробуй, включено. Ну дай мой нож. А ну виключи то. Там ще є в мене де лінійка, дивись, аби видно на те. Скажи своїй жінки не включи світ, а ще й будь здоровий. Бачиш, яке здоров'я зараз. Літом особливо. О. Це пили собі як хочеш. Ні, я лише вибиваю, я не.
Тихенько. Не сварись. Так напутати втікне, а так сварилися. Ай, тікне. Куди втікне? Да, попиться. Ай, лише. Ну, далі, далі, це вам. Це за